Всем привет! Сейчас мы находимся рядом с восьмым капсулышным чудом. И рядом со мной стоят братья Бяхеревы, которые были, собственно, идейными такими генераторами этого фонтана. Капуи фонтана. Что вас вдохновило сделать такое чудо? Ну, в, в первую очередь вдохновил, вдохновила копы и стенка, потому что мы проходили такая красота, и мы подумали, мы сидели одним ле летним теплым вечером по нашим фонтанам, под общажкой, подумали, почему бы не сделать нам такую красоту. Когда планируется запуск фонтана, и будете ли вы этим заниматься, чтобы как-то он все-таки стал фонтаном наконец? Фонтан функционирует только раз в году на день общежития. И Студгородку это немножко невыгодно. Мы уже узнавали, как он работает. И у нас есть планы на весну, чтобы полностью его запустить, чтобы каждый день он работал. Да. Очень много ребят загорелось идеей такой, чтобы здесь такой сделать небольшой скверик, чтобы было не только место, там, куда пойти в копы, это на поляну, а чтобы такое сделать уютненькое место. Здесь у нас вот сидит наш Мы хотим попросить всех отдыхающих людей, чтобы бережно относились к фонтаны, к проделанной работе многих людей. Спасибо.